Мир вам, милость Всевышнего, друзья! Давайте, пока есть свежие помидоры, овощи, приготовим отличную аджику, которая будет радовать вас всю зиму. Готовьте побольше, потому что она очень вкусная. Можно ее добавлять везде, есть самостоятельно. С перцем, конечно, нужно регулировать. Оставили почти литр, я оставила не закрывая. И вот что осталось за пару дней, не успела даже снять вам получившийся результат. Итак, начнем. Для этого нам понадобится чеснок, острый перец. У меня был в заморозке перец. Я как-то много закупила, заморозила и оставила по необходимости, брала болгарский перец и, конечно же, помидоры. Пока нам это будет достаточно. К сожалению, у меня сломалась мясорубка, поэтому буду готовить на своем маленьком блендере, но ничего, это того стоит. У вас выйдет быстрее, если вы будете работать с мясорубкой, конечно. Поэтому первым делом мы перемалываем через мясорубку или через блендер, если у вас, как и у меня, сейчас нет мясорубки, помидоры. Отрезаем сердцевину, попки, кто как называет это у помидор. И перекручиваем, опять же, через мясорубку или блендируем. Делается это на самом деле недолго, тем более, если будете работать с мясорубкой. Так что не переживайте, времени не так много на это понадобится, зато результат будет стоить того. Вот так у меня в блендере получилась такая кашица. Переливаем сразу в кастрюлю. На это количество продуктов у меня 7-литровая кастрюля. В ней я и буду готовить свою аджику. Вот такая кастрюля у меня получилась. Все помидоры перемолола этим блендером. Ставим на средний огонь. После закипания час оно должно кипеть на среднем огне. Все. Ну, минут за 20 перед этим, как закончится наш час, прям можете ставить будильник. Перемалываем, перекручиваем все овощи остальные. Один момент. Не знаю, многие делают отдельно, добавляют перец, переваривают его, потом добавляют чеснок в конце. В общем, все по отдельности. Честно, я делаю все вместе, и прекрасно получается. Не первый год, все стоит. До конца зимы, конечно, не достаивает, потому что сколько ни делаю эту аджику, все равно ее мало. Итак, перец у меня очень горький, поэтому смотрите по своему перцу. Всегда ложила на 5 литров, на 5 килограмм помидоров 300 грамм. В этот раз я положила 200 грамм, потому что, ну, разные бывают на самом деле перчики. У меня очень острый попался, и аджика все равно была острая, получилась острая. Вот почти все я вот перемолола. Теперь часть перчика я просто накрошу, потому что мои дети любят с кусочками перца. Не знаю, откуда они это взяли. Вы также все можете просто перемолоть, перекрутить через мясорубку. Вот такая масса у меня получилась из оставшихся овощей. Теперь у нас проходит час. Помидоры варятся. И мы должны теперь добавить эти овощи. Теперь мы добавляем соль и сахар. Поварим с овощами еще минут 40. Все это вместе. Также на среднем огне, пускай покипит. Варка аджики подходит к концу, и нам надо стерилизовать банки. Можете, как вы привыкли, на чайник ставить банку, каждую отдельно стерилизовать. Мне больше нравится такой способ. Это у меня для пиццы противень. Можно сделать также с мантышницей. Банки поставить на нее. В конце мы добавляем 200 грамм подсолнечного масла и провариваем буквально 5 минут. Теперь добавляем уксус 3 столовые ложки. Еще покипит 5 минут и можно выключать. Все, наша аджика готова. Наливаем ее в банки. Банку ставим на
тарелку, чтобы, если что-то упало, упало на тарелку. Аккуратно, банка горячая, аджика тоже. Наливаем ее прям до самого верха. В это время у нас еще кипятятся крышечки. Также у меня не просто закручивающие, есть, которые надо ключом закручивать. Точно так же вынимаете резиночки, а крышки кипятятся. И также будете закручивать. Наливаем в банку аджику и периодически ее перемешивая, чтобы сверху все-таки более жидкий вариант, снизу густой. Накрываем крышкой и крепко-крепко закручиваем с помощью полотенца, потому что банка, крышка очень горячая. В это время мы подготовим одеяло. У меня можно полотенце, кто-то старые куртки ложит на пол вот таким способом. Переворачиваем баночки и укутываем их. Пускай они у нас так и остынут в таком тепле. На следующий день я уже их переворачиваю и убираю в холодное место. Очень вкусная аджика, готовьте, не пожалеете. Если вам был полезен рецепт, подписывайтесь, ставьте лайки. Спасибо за просмотр, всего хорошего.